Про роботу медичної галузі на Дніпропетровщині говоримо сьогодні з виконуючим обов'язки директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ігорем Македонським. Це інтерв'ю актуальна. Вітаю, вітаю вас, пане Ігорю. Відразу розпочнемо, якщо ви не проти з думки людей щодо роботи медичної галузі. Потім ваші коментарі, потім наше запитання. Давайте працювати. Добре. Давайте нам все це питання Покажіть. в очереди разве что долго, получается, сидел, когда палец сломал? В больницу не обращаюсь, потому что я занимаюсь спортом и бегаю. И вот буду в субботу идти на соревнования День буду. Пока с больницами сталкиваюсь нечасто, надеюсь, что в дальнейшем, так сказать, тоже не буду сильно часто посещать эти заведения. Вот. На самом деле единственное, что хотел бы сказать, это, конечно же, как это сказать, моральное настроение во время посещения больницы, конечно, ужасное, потому что, как правило, ремонты очень старые, вот ужасно пахнет в больницах, и поэтому а, иногда кажется, что лучше быть здоровым, чем вообще попадать в больницы когда-то. Наше здравоохранение нужно делать, чтобы были страховки. Сейчас мой муж лежит в больнице. Вот медицин, даже если нет жаропонижающего, то есть он остается. Если сам не купит, значит остается вообще без помощи. Это возмутительно во всех странах мира, капиталистических, в Америке, которые у нас говорят, что там нет равенства. Там любой человек имеет право муниципальные больницы, которые содержат за счет пожертвований, там, за помощью со стороны государства. А у нас этого нет. Нужно менять в корне Эта реформа его добила окончательно бесповорот, на которую провели предыдущие э, предыдущая власть. В 16-й больнице, получается, я туда приписан, и там ну, реально очень мало врачей в детской больнице. Приходится ездить по разным частям города, чтобы получить там справку в школу, технику. В прошлом году я записывался к терапевту, чтобы получить справку. В детском отделении не было, мне пришлось идти во взрослое. И получилась такая ситуация, принимает врач детей с 8 до 9, а вот талончик у меня оказался на 9.20. И я пришел, ждал, помимо того, что была очередь, там, ну, часть по талонам проходит, часть в режиме живой очереди. И получилось так, что я вот дождался до своего времени, а мне сказали, я уже не принимаю, я принимаю только взрослые. И все, мне пришлось просто приходить в другой день. Могло бы быть и лучше. Больше того, крайне желательно, чтобы была лучше наша система медицинского здоровья. Ну что все платно, это плохо. Вот делали мне операцию аппендицит. Две с половиной тысячи. Пять лет назад. Сейчас я не знаю, сколько это стоит. Хотелось бы, чтобы у нас тоже было бесплатно. Может, Игорь, ваши комментарии будь ласка, нагадают. Черги, отсутствие ремонта, вспотвечечный запах, обеспеченная лика, без столов в столовом, в одной черзе и платню операции ласка. Действительно, так наша система здравоохранения серьезно больна, и это э, заболевание развилось за последние десятилетия. Наверное, каждая страна мира при общественных опросах показывает, что э, люди в основном не удовлетворены системами здравоохранения, и государство э, меняет ту или иную систему. То же самое и в Соединенных Штатах. Каждый президент, э, выбираясь на новую э, каденцию президентскую, объявляет медицинскую реформу. Совет она, тот э, да, поэтому это актуально для всех стран мира. Э, для нашей страны, для нашей области это также актуально. Э, совершенно правильное замечание. Множество из того, что перечислено, э, правда и требует серьезное вмешательство к сожалению на сегодня государство выделяет недостаточно средств для того чтобы полностью покрыть тот или иной вид медицинского обслуживания поэтому необходимо солидарное участие граждан это касается и оперативных вмешательств технологии меняются они дорожают и естественно те суммы которые выделяются не покрывают все расходы Касательно э, талонов, э, конечно, э, пациент должен приходить на прием к врачу с э, талоном. Это позволяет э, врачу спланировать свою работу, иметь определенную нагрузку, которая определена и утверждена э, всеми так сказать, э, органами власти, и, соответственно, э, работать и получать за это зарплату. Без э, талонов принимаются пациенты либо декретированных группы, это ветераны Великой Отечественной войны, либо ли, лица, приравненные к ним. Это люди с неотложными состояниями, с высокой температурой, с острой болью и так дальше. Вот же талоны треба брать, это нормально. Это так, да. Скажите, будь ласка, зараз зрозуміла, страна живет войной, але все ж таки про какие-то ремонты, про проведение до ладу корпусов медицинских, амбулаторий, поликлиник, можно сейчас сказать, чи это не на часе? Эта работа ведется, она ведется непрерывно, и каждая больница занимается в рамках утвержденного бюджета текущим ремонтом. Это проводится и в детских больницах, это проводится и в взрослых больницах. Ну, наиболее актуально для нас сейчас это завершение строительства областной детской больницы, а именно неонтологического корпуса, в котором будет размещен современный детский диагностический центр. Для всієї області наскільки Для сіль області, де да. угу, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, є якісь інформаційні стенди в тих же поліклініках, аби людина могла подивитися, які ліки їй пропонують так за рахунок держави, які треба закупати самому? Да, в приемных отделениях каждой больницы должен быть размещен информационный стенд, где вывешен перечень платных услуг и, соответственно, утвержденный прискуюрант на эти услуги. Также в каждом отделении на дверях висит перечень медикаментов, которые предоставляются бесплатно, в том числе и химиотерапевтических препаратов для онкобольных. Скажите, пожалуйста, люди до сих пор пытаются, особенно в этот час, когда до нас вынужденные переселенцы приездят, как люди не узнать, кто есть семейный лекар? Ну, куди звертатися, чтобы дізнатися эту інформацію, і за чи кожною людиною він закріплений? Да. Чи треба робити це самому? Каждый человек, проживая по месту жительства, имеет свою амбулаторию, куда он вправе обратиться либо лично, либо по телефону и, соответственно, связаться со своим семейным врачом. Приказом здравоохранения Днепропетровской области от 12 августа этого года был введен как бы месячник регистрации. То есть с 1 сентября по 1 октября каждый житель города может выбрать себе семейного врача либо поменять, если его недовольствует тот, который был совершенно угу. правильно. Более того, врач общается с пациентом для того, чтобы зарегистрироваться, нужно предоставить паспорт, заполнить соответствующую анкету, и тогда этот врач будет закреплен за этим жителем. Это было обязательно сделать за местом проживания, за початку в паспорте, он зарегистрирован, или это можно сделать за местом жительства? Это его право сделать по месту своего жительства, зарегистрироваться, заполнить соответствующую анкету, потому что от этого зависит, опять же, нагрузка врача, его материальные стимулы, поощрения и все остальное. А как делать с этой проблемой, если доверяю я одному лекарю, а за местом прописки мне предлагают другого лекаря? Это на... выбора у меня нет? Нет, у вас есть выбор. Согласно законодательству Украины вы имеете право выбрать своего врача на свой, я скажу, рассуд. И поэтому вот как раз месяц для того, чтобы это сделать. Мы, Определиться. Да, Понятно. мы это делаем раз в году для того, чтобы и врач работал спокойно, и пациент был уверен, что его врач закреплен за ним. Він його чекає, скажімо, так. чи може сімейний лікар консультувати за телефоном? Чи е, це треба його тільки викликати на дом чи приходити до нього самому? І як це рахується на відбувається на зарплатні сімейного лікаря? Оці консультації за телефоном? Телефон. Ну, это никак не отражается на его зарплате. Государство обеспечило каждого семейного врача мобильным телефоном, оплачиваются все минуты, которые он общается, и каждый пациент для того, чтобы пригласить врача, либо проконсультироваться, может позвонить в регистратуру своей амбулатории, либо непосредственно врачу для того, чтобы посоветоваться, либо пригласить его. На консультації додому, Ладно, так да. такий приклад: нещодавно моя подруга звернулася до терматолога. Потрібна була справка для відвідування басейну без пастар, без паспорта її не прийняли. Треба було повертатися додому. Як тут буде? В данном случае врач поступил совершенно да? правильно, да, потому что врач дерматолог или врач дерматовенеролог имеет базу данных, привязанных к определенной территории, и есть определенный перечень заболеваний, при которых не рекомендуется посещение бассейна. Это может быть небезопасно и для самого пациента, либо гражданина, либо для окружающих. А на вещи был э, паспорт. Для того, чтобы проверить его по базе данных, не является ли он носителем или больным uh -huh. определенным uh -huh. заболеванием. Зрозуміло Часто uh -huh. доводится разбираться с такими ситуациями. Я имею на виду конфликт пациент-ликарь да, такое возможно, это бывает, но любой конфликт, любой спор можно решить либо при общении с врачом, либо обратившись к его руководству, то есть непосредственно к главному врачу, либо амбулатории, либо больнице. Скажите, пожалуйста, горячие телефонные линии работают в департаменте, и где про них можно узнать, я имею на увазе телефонный номер? Горячая линия. Так что вы принимаете за телефоном горячую линию? Горячая скажем? линия работает круглые сутки. При этом есть целая группа людей, которые отвечают на эти вызовы, и на письменные, и на устные. Ну, скажем, за неделю около сотни обращений граждан. С начала года более 4000 обращений. Обращения самые разные. Я готов продиктовать номера телефонов. Да, вот два, восемьдесят 742 87 66 либо 0800 50-72-50. По этим телефонам можно звонить круглые сутки и получить ответ. Скажите, пожалуйста, какой процент э, отмены от від надания медицинских услуг, если люди скаржатся? Есть такая выборка или нет? Ну, практически нет. Это не, ну, не снежный ком? Нет, конечно. Снеговно. Это единицы. Мне сейчас даже сложно вспомнить угу. подобные. Угу. Скажіть, будь ласка, таке, де пацієнти медзакладів можуть дізнатися, куди звертатися? От ви дали телефони гарячих ліній. Чи мають, є, є перелік таких телефонів? Наприклад, у в поліклініках, ну, будь де, скажімо так. Звісно, в кожній поліклініці. я маю на увазі, а вже ж медичні заклади. Конечно, в каждой поликлинике, в каждом лечебном учреждении на первом этаже в доступном месте есть информационный стенд, где вывешены телефоны всех, начиная от врачей, которые обслуживают определенные участки, заканчивая главными врачами, либо департаментом здравоохранения касательно вот того месячника который проводится uh -huh. когда человек может выбирать семейного врача ну, более ста тысяч информационных визиток так сказать было роздано это размещено на сайте департамента здравоохранения информации об этом кроме того в общественных местах магазинах все это вывешено Зрозуміло. Отже, інформація. Яку лікар несе відповідальність за неправильне встановлений діагноз, неправильне призначення лікування? І чи є такі комісії, які розбираються у цьому, да, кожен врач працює в определенному правовому полі. У него есть разработанные для него утвержденные функциональные обязанности. Для каждого вида заболеваний есть утвержденные разработанные протоколы лечения, которые соответствуют мировым стандартам. И любой случай неграмотного либо неэтичного поведения врача несет за собой определенную юридическую ответственность. И в департаменте, и в каждом лечебном учреждении работают комиссии по спорам и, соответственно, Є і комісії, які розбирають ці інші Скажіть, будь ласка, я так зрозуміла, що всю цю інформацію, про яку ми казали, можна отримати і за телефонами гарячої лінії, і на інформаційних стендах, які повинні бути розміщені в кожному медичному закладі. Так, звичайно. Так. Зрозуміла. Не можу не спитати про лікування і реабілітацію поранених в зоні, АТО. зараз на медиках Дніпропетровщини, Дніпропетровщини таке. На не, знаю, как его и, як э, про него и сказать. Я, я просто знаю, что оно очень великое. Как справляетесь? Ну, было непросто. За последние четыре месяца нам многое пришлось изменить усовершенствовать для того, чтобы система здравоохранения выдержала и не пошатнулась. Ну, на мой взгляд, она сейчас работает как часы. Вы видите, как работают бригады скорой помощи, а у нас более 213 автомобилей скорой помощи. Эта система работает и в районах области, ну, в частности, Павлоградская станция скорой помощи. Она осуществляет медицинскую помощь раненым и пострадавшим прямо на границе, в том числе и в центре, так называемом фильтрационном центре, куда поступают все раненые либо больные с зоны АТО. На сегодняшний день 15 лечебных учреждений, из них два военных госпиталя, оказывают помощь раненым и пострадавшим. Это не только в Днепропетровске? Это не только в Днепропетровске, это и Кривой Рог, это и Павлоград, это и 8 больниц города Днепропетровска. Это более 2000 раненых и пострадавших. На сьогоднішній день в лечебных учреждениях города находяться області области, вернее, 620 ранених. Скажіть, будь ласка, в 213 двісті авто швидких вони обладнані спеціальним обладнанням? Їх якось е, облаштовують спеціально для таких випадків, як перевозка бійців. Они полностью оснащены как для перевозки, так и для оказания неотложной помощи. Есть все необходимое, начиная от медикаментов, кислорода и необходимого медицинского оборудования, в том числе оборудования слежения за жизнедеятельностью человека. А скажите, пожалуйста, есть співпраця и яка вона с международными с организациями охраны здоровья? Я маю на увазе консультування відомих специалистов, мабуть, для того, чтобы Украина стыкуется с таким впервые. Это так. Мабуть, с Израилем, мабуть, Литва, не знаю. Это так. Я думаю, что нет такой страны, которая столкнулась бы с чем-то подобным. У нас ведутся тесные контакты с зарубежными коллегами. Ну, это прежде всего страны Балтии, которые протянули нам руку помощи. И на сегодняшний день мы готовы и консультировать пациентов, в том числе и отправлять их на лечение по приглашению стороны. Ну, в частности, в субботу... Домовленности таких же есть, так? Да. Угу. Э, уже 14 раненых отправлены в клиники Германии, Турции, Израиля. И на эту субботу мы планируем еще 15 раненых отправить в Эстонию. И э, будем иметь с ними достаточно тесные контакты. И сейчас готовится э, группа пациентов на Латвию и на Литву. Скажите, пожалуйста, консультация проходят в режиме онлайн, как телефоном? за помощью компьютера, онлайн-конференции. Вначале формируются списки, которые, вернее, это выписки из истории болезней, которые электронной почтой направляются в приглашающую сторону. После этого идет непосредственный контакт лечащего врача здесь на Украине и соответствующих врачей за рубежом. И в процессе общения отрабатываются те или иные механизмы и транспортировки, и план дальнейшего лечения. Там международные специалисты уже знают, кто до них и с каким диагнозом, что дали работать. Да, конечно. Это позволяет им спланировать свою работу, и лечебный процесс не должен прерываться. И наши западные коллеги не должны тратить время на знакомство с этим пациентом. Он должен быть для них известен, и все вопросы освещены. Ви сказали дуже багато лікарень зараз лікує бійців. АТО. чи вистачає там всіх медикаментів, чи вистачає ліжок, чи вистачає в кінці кінців рук медперсоналу, лікарів? Відповідь – так. Да. Выстачает, вернее, достаточно и коек, достаточно и рук специалистов. Понятно, что этим рукам приходится работать гораздо больше и меньше отдыхать. Поэтому эти больницы работают э, действительно в напряженном режиме. Для этого мы э, сейчас подключаем э, специалистов э, смежных специальностей. Имеется в виду хирурги, анестезиологи, операционные сестры из всех оставшихся больниц города и области. И для, так, угу. для того, чтобы они участвовали и в работе одновременно, и учились, и э, помогали практически. Понятно, что вся финансовая нагрузка легла на область и на граждан. Без помощи волонтеров мы не смогли бы сделать ничего. Это реально горячие сердца, это руки, которые помогают, которые обеспечивают всем необходимым по первому зову. И э, те э, люди, которые, э, даже не являясь волонтерами, которые являются донорами э, этого процесса, то есть финансовыми донорами, они э, делают колоссальную работу. Но в частности, вот за последние 3-4 месяца э, более 4,5 миллиона было привлечено только на больницу Мечников. Это позволило обеспечить раненых всеми необходимыми препаратами и медицинским оборудованием. Огромное спасибо тем людям, которые жертвуют свою кровь для раненых, потому что эти пациенты требуют большого количества препаратов крови, имеется в виду плазма, тромбоцитарная масса, цельная кровь. И на сегодня у нас есть обещание из государственного бюджета дать дополнительное финансирование, но пока мы его не получили. Реальная нагрузка серьезная, если учитывать еще и жителей больных из временно оккупированных территорий и зоны АТО. Ну, в частности, это 85 пациентов на хроническом гемодиализе, которые лечатся в четвертой больнице. Это достаточно дорогая процедура, но стоимость ее порядка 140 тысяч в месяц. Это серьезные затраты, которые ложатся на бюджет. Кроме этого. Волонтеры обеспечивают наших бойцов, переселенцев всем необходимым, начиная от одежды, носков, трусов и заканчивая питанием, привозят регулярно три раза в день и это позволяет действительно системе работать. Скажите, пожалуйста, что еще кончено и в чем еще есть нужда, если она есть? Может чего-то не треба уже нести, может чего-то достаточно больше, чем это необходимо? В каждой больнице имеется волонтерский штаб. И это те люди, которые реально знают, что нужно сегодня и что Луны будет кардин. нужно завтра. А -а -а. Совершенно а -а -а. правильно. Разработана потребность на одного раненого в сутки. Это есть перечень медикаментов, которые можно приобретать. Мы сейчас подали в государственный бюджет и нашему правительству нашу потребность на тысячу раненых на 30 дней. Но, как вы видите, у нас более двух тысяч раненых, и это не 30 дней, а уже 4 месяца. Но суммы колоссальные. Скажите, будь ласка, доноры. Это такая, ну, группа людей, так? Которые... Постійно допомагають, чи є в них ще необхідність? Чи треба закликати людей, аби вони приходили і здавали кров для поранених? Чи їй вистачає? Чи немає взагалі таких прогнозів? Чи її сьогодні хватить, а завтра вже не хватить? В области имеется запас препаратов крови и самой крови, и поэтому катастрофической нужды в этом нет. И периодически мы обращаемся в средствах массовой информации с просьбой провести кровесдачу. Да, потому... да для этого есть четыре лечебных учреждения, которые готовы это делать. Есть график, он вывешен на, на сайте Департамента здравоохранения, и каждый желающий может это сделать. И понятно, что не нужно сразу собираться тысячами, это очень тяжело и для персонала больницы, и это потребует длительного стояния и в очереди. для самих людей донористов. Совершенно верно. Поэтому сейчас мы обратились к ректорам вузов, э, и студенты проявили э, гражданскую зрелость, и делают, сдают кровь. Зрозумимо. Скажите, пожалуйста, давайте напомним еще раз номера телефонов, за которыми до вас можно обратиться, телефоны горячей линии, и на этом, может быть, будем заканчивать, потому что часы будь Пожалуйста.

Я дуже дякую вам за конкретні відповіді. Сподіваюся, на наші конкретні запитання. Я нагадаю, це була програма інтерв'ю. Актуальна Гостем студії сьогодні був виконуючий обов'язки директора департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Македонський. Дякуємо, що дивилися. Побачимося, обов'язково бережіть себе та своїх рідних. До побачення здоров'я.